География фестиваля в этом году очень расширилась в Красноярском крае. К нам присоединилось более 40 площадок, 10 дней. Сегодня мы его открываем с удовольствием. 10 дней по всему Красноярскому краю, от Заполярного Норильска до юга Каратузского района. Каждый раз новое открытие в территориях Русской Арктики и Антарктики. Я думаю, тот, кто посмотрит этот фильм, он обязательно поймет, о чем этот фильм. Он не об оленеводе, он не отшельники, он не о тайге. Моя знакомая очень хвалила этот фильм и советовала пойти. В последнее время стала интересовать наша страна, то есть чем она живет, кем живет, какими людьми живет. Поэтому, интересно посмотреть. Я из Якутии, но я не из севера просто. Я из центрального района, то есть, обычный якут, обычный саха. Почти всегда я живу один. Никогда я не был в Париже. Подняться бы на Эйфелеву башню. Посмотреть, какая она, Франция. В Париж бы поехал и в Рим. На самом деле для меня сейчас смотрится фильм достаточно необычно, потому что после того, как мы сняли этот фильм, я уже получил деньги на то, чтобы везти его все-таки в Париж и в Рим. И о чем он мечтал. Но, к сожалению, когда он в реальностью столкнулся поехать в Париж и в Рим, он отказался. Спасибо большое. Спасибо. Я сам с этих мест Якутии. Там все подробно написано о жизни северян на севере Якутии. И фильм очень понравился мне от всей души. Значит, я добился своего. Да,